Марія Гришина, це керівник благодійного фонду під назвою Рука допомоги і поряд із нею Ольга Сиваш, художниця, і прийшли дівчата до нас до студії розказати про ну неймовірну і надзвичайну подію. Я навіть не очікувала, що таке може бути. В одній з лікарень Запоріжжя відкрили студію для художць, для малювання. Доброго вам ранку. Добре. Чия ідея була? Хто вирішив, що діточок потрібно ну вчити допомагати їм створювати картини саме от в таких от надзвичайних і незвичайних умовах? Ну, наверное, Олечка, она мне позвонила и говорит, я хочу благотворительно участвовать в проекте, говорит, хочу с детками заниматься живописью. Uh -huh. Я ей предложила, говорю, ну, вот давай у тебя будет аукцион, продадим картины, говорю, и можем пожертвовать, то есть, говорю, можешь купить там для них холсты, краски, и вот так оно как у нас пошло. Uh -huh. То есть, как бы, если бы не Оля, мне, мне страшно было, что я не художница, Оля, и чему, чему самая цель чему самая вот такая допомога? На самом деле эта идея пришла мне еще четыре года назад. Я обращалась тогда в фонд «Дети за ПЮА». Они тогда большое участие оказывали там в развитии онкоцентра, вот, но никакого, скажем, сдвига не было. И я решила, что это же, ну, то есть это же моя идея, желание, оно когда-нибудь исполнится. И я видела в соцсетях, мы с Машей знакомы уже года два, нас познакомили наши дети, вот, да, они у нас родились в день разницы. Mm -hmm. И я увидела в соцсетях, что Мария сделала э, класс для деток, где они занимаются, приходят к ним волонтеры, работают с ними. И позвонила Марии, говорю, давай, вот есть у меня такая идея, мы это осуществим. И э, была у меня выставка картин 20 мая. Mm -hmm. э, я тебя благодарю, что ты пришла, посетила, мне было приятно. И мы продали э, две картины и два сертификата на 6 тысяч гривен, и на эти деньги вот открыли студию. И сейчас детки пишут картины, занимаются. И э, благодаря вот, Маше и людей, которые увидели наш проект, создался сейчас благотворительный аукцион, uh -huh. который будет в субботу, в Хортица Пэлас в 7 часов вечера. Снова же такие пойдут в на благоденесть на дитячок в онкоцентре? Ну, Наш, да, у нас немножко там мы придумали такую интересную схему. То есть, получается, дети сами придут на аукцион угу. и сами там будут присутствовать. И поэтому медсан, который купил картину, он подойдет и лично отдаст деньги в руки ребенку. Ага, то на, есть, ведь, есть, на, на ведь вот так. Да, и нашим проектом заинтересовались в Берлине, поэтому у нас там будет телемост. Вот, и мы очень надеемся, что в дальнейшем Берлин будет нам лекарства поставлять, то есть увозить детей после химии туда на реабилитацию, может, какие-то там аппараты купят для лечения. Ну, то есть как бы в дальнейшем мы планируем, что мы будем на Берлин, который будет полностью поддерживать Запорожье и детскую больницу. А не было каких-то сомнений, еще до того, что нужна художественная студия в онкоцентре, или не нужна? Потрібна... А, не все а, же Ну, дело в том, что нет, потому что мы когда открыли класс, да, дети начали учиться, заниматься, у них все это очень хорошо пошло, они получали это потом в начале школу, то есть лучше стали выздоравливать. И поэтому, когда уже э, наступило лето, период, когда, в принципе, школы нет, а дети продолжают лечиться, лежат как бы на химии, и таким образом можно там с ними и петь, и танцевать, и рисовать, и писать, то, что, то есть можно делать все, что угодно. Сейчас все время у меня поступают новые предложения, хотят и песочную анимацию с ними сделать, и э, провести химические уроки. Там, ну, то есть как бы очень много сейчас вот такой проект. И мы надеемся, что другие города, они будут тоже это поддерживать, будут открывать такие вот школы в больницах для этих детей. Оль, а, ты сама занимаешься с детьми самое ну, в таком классе малюванием? Чи просто отдали холсты, отдали mm -hmm. полотна и... С детками занимается Анджела Неско, тоже известная художество в нашем городе. Я благодарна за поддержку. Я прихожу, я выступала здесь как спонсор, и я прихожу, скажем, помогаю. Вот, потому что деток бывает 6-7 человек, и, конечно, одному учителю сложно с детками. Вот, тем более, учитывая, что есть особенности ребенка. А, то есть больше в основном лежит на Анжеле, а я вот здесь как, как муза Як проекта. Муза. <laughs> а, есть какие-то работы, которые уже созданы, которые уже вразили, которые действительно на благодейный аукцион можно будет выставить? Да, у нас уже готово 6 картин, и причем даже сами художники, мы их показываем, когда это дети не писали. И говорю, хорошо, что я это продумала, и мы снимали на видео, как дети сами это делают. Настолько красиво получилось. Спасибо преподавателям, которые так вложили в них душу, открыли у них таланты. Есть девочки действительно талантливые, у которых вот Оля говорит, это а техника своя там да, у Настеньки. Да, то есть даже нашли ребенка с талантом. Не очікували певно на такие результаты. Думала, что это будет просто развага. А Выявилось, что это не обеякий поштовх для творчества для развития. Ну дело в том, что когда ребенок употребляет химию, да, когда ему дают гормоны, у него совершенно другое настроение. Но когда, ну, он идет, пишет картину. То что-то, видимо, в нем такое происходит, что почему то начинает заниматься творчеством, начинает это тянуть. И он не по четыре, по три часа сидят с мамой пишут, делают, творят. Якщо говорити про благодійний аукціон, чого б ви хотіли? Яких би картин, можливо, яких би настроїв, щоб діти представили саме на ньому? Ну, картина вже существує, да? тобто тут да. ми вже не поміняємо. Ну, можливо, ще, ще ж є до суботи час, може з'явиться нова. Час. Я теж скажу, я не очікувала. Вот є такі картини, які я не очікувала бачити дитина. Є один дитина написав просто contemporary арт. І йому 8 років. І я, коли побачила цю картину, И Армен сказал, она уже законченная. <связывая> я думаю, ну вот, ну что, он ходит по музеям современного искусства, вряд ли. <связывая> То есть это просто, ну, как бы ребенок просто улавливает и ощущает тенденцию времени. И я в восторге от того, что есть эти проекты. Вот. Еще также хочу сказать, что на благотворительный вечер мы привозим картины киевских художников. Они также будут осуществлена выставка продажа картин. возможно мы одну две картины еще художников пустим на аукцион зал вот. и это будет такие скажем призем художников например тарасенко который вы еще в запороже не были представлены mm -hmm. также нас поддержали наши местные запорожки топовые художники будут представлены на аукционе конева Вктория Вик будет Представляете свої роботи багато хто з запоріжців і ну на чого на що чекаєте? На який розголос від благодійного вечора, який має бути результат для мене найважливіше це потім поїхати в Берлін і розмовляти про фінансові підтримку. Mm -hmm. вот, дело в том, что не хватает двух лекарств у нас в Украине, они не зарегистрированы, и их вообще нереально приобрести. И там цена 150-200 евро за, mm -hmm. а, за один раз. А то есть нужно их принимать там, неделя, 10 дней идет химия, как правило, это 2-3 химии. И для меня задача, чтобы немцы поставляли эти лекарства. Дело в том, что, например, в Харькове, в Одессе, в Киеве Этой проблемы нету, они договорились с Берлином, и он их финансирует. То есть теперь мы надеемся, что это как открытый урок у нас будет. Нас посмотрят, да, я уже познакомила их с детьми нашими то есть они понимают, о чем идет речь. Там будет прямая трансляция, они будут тоже сейчас в аукционе, может, какие-то картины купят. Но цель не картины сейчас продать, а да, их заинтересовать, да, чтобы вот они нас в дальнейшем поддерживали. Это наша конечная цель. Запорожцы, которые придут на Благоденный вечер, могут что-то изменить? Каким образом влиять на реакцию того самого Берлина? Да, мы очень надеемся, что произведем приятное впечатление, да, что люди будут во-первых, мы представляем серьезные работы, серьезные картины, то есть люди, надеюсь, немножечко будут понимать, о чем идет речь. Ну и, конечно, я хотела бы немцам показать, что мы тоже поддерживаем наших детей, что мы покупаем картины, что мы активны в этом плане, потому что, если даже сами мы не поддерживаем детей, то о чем может идти речь? Оль, твоя думка, насколько запорожцы могут вплынуть на результаты, на поддержку, и насколько твоя идея, которая mm -hmm. была просто допомогти детям писать, изменила э, вот такие вот изменила ставление, может быть, даже до детей, до болезни, до их стану Я ожидаю стопроцентный результат. <laughs> я человек, ну, хоть скажем, оптимистичный, Я всегда верю в чудо. Но я не ожидала, что вот выставка и вот эти события так и развернутся. Поэтому я думаю, что это, ну, это чудо, да, вот то, что происходит сейчас. И, конечно же, только мы создаем и меняем нашу реальность. І я думаю, що все вийде. В субота, 19 година, це початок да. для тих, хто хоче допомогти, хто хоче створити да, добре позитивне враження. Яка, ну, яка зараз найбільша проблема, яка перед вами стоїть, чи можливо якесь переживання стосовно благодійного вечора? Ну, буду відкровенна, зараз літо, і багато люди роз'їжджаються відпочивати. То есть мы немножечко переживаем, чтобы у нас были те люди, которые способны покупать картины, которые это участвуют. На самом деле цена картины тысяча гривен стартовая. Она небольшая, то есть это вполне реальная цена. Но мне, конечно же, как руководителю хочется, чтобы дети получили как можно больше денег на руку. Поэтому многие люди обеспечены, они разъехались. Вот в этом проблема, ну все одно То і как бы, ми надеемся, що все равно люди будуть серйозні і зможемо наші картини продати получше. лучше. Є вважання чи є якесь сподівання, що завдяки вечору хтось почне ще більше в себе вірити, ще більше працювати, писати картини? Можливо, дійсно розкриє талант художника серед маленьких. Да, конечно. Я вот э, прихожу в студию, смотрю, как детки рисуют, и говорю родителям, где же дальше уже работа самих родителей, потому что ребенок может хотеть ходить на рисование, а родители не будут водить на рисование. И я их наставляю, говорю, вот вы посмотрите, вам стоит дальше заниматься, есть смысл. И родители видят, ну вот ребенок как у нас в совсем другой мир, после стен, палат, капельниц, лекарств, докторов, масок. Он, конечно, приходит в мир красок, и он забывает про то, что есть. А, один мальчик, вот у нас, была в пятницу прошлое было открытие онкоцентра, и мальчику сделали только за сутки. До этого сделали химиотерапию. Бабушка говорит, сегодня утром он еле стоял на ногах, и он, они даже не знали придут ли они в онкокласс. Uh -huh. И ребенок пришел, он забыл про то, что вчера была химия. Он взял краски, окунулся, взял кисточку, рисовал, рисовал, забыл, что вокруг телевидения журналисты. Вот, то есть настолько дети вообще поглощаются. Дуже дякую вам за те, що прийшли за її дуже яскраві надзвичайні ідеї. Дуже сподіваюся на те, що все здійсниться саме так, як ви запланували, і ми дійсно зможемо всі разом допомогти тим, хто цієї допомоги надзвичайно очікує. З вами прощаємося. Дякую Спасибо. ще раз, Юра. Куди ми там рухаємося? Да, не відходимо від дитячої теми. І далі будемо готувати разом з малюками-кухарчуками. Сьогодні, до речі, тартаветки та з Тунцем.